Итальянский певец Энрико Колонна снял клип в Вятском. Видео на свою песню «Сэмми Дичи Аддио» снимали на фоне узнаваемых пейзажей. Колонне хотелось передать атмосферу села, его энергетику, а также показать красоту региона. Энрико Колонна приезжает в Вятское каждый год на День села, дружит с известной оперной певицей Любовью Казарновской. А еще он участник жюри престижных европейских фестивалей. Многие могут его помнить по проекту «Голос». О новостях спорта после короткой рекламы.